Давай, давай. Давай. Мало у тебя? Только чуть-чуть, потому что перед надо подкладывать. Хорош! Чуть-чуть надо, потому что подкладывать надо. Чуть-чуть подыми. Хорош? Все, отпускай. Все, глуши. Поставили кабину, но забыли про джойстик. Придется сейчас опять поднимать и его вставлять. Но уже виднеется картина, погрузчик преобразился сразу. Сейчас попробуем проехать на нем. Надеюсь. Это потом, чтобы нам еще кардан убрать. Карданчик поправил. Сзади в подушки надо попасть. Ой, подожди. А там джойстик больше не надо попадать никуда? Так? Больше джойстик не надо тут попадать никуда? Да вроде не, он должен залезть. Ну все, хорошо. Вот эту пляжку надо потом будет. Это мы попробуем ее. Сзади подушки надо. Я резко делаю, я не резко делаю. Так, там мы попали сзади? Да, мы сзади попали. Мы уже прикручиваем кабину. Также я установил генератор. Установили мы частично здесь электрику. Восстанавливаем. То есть все провода, линии. Но у нас нет радиатора. У нас нет еще радиатора охлаждения масла. Вот, это чуть позже. Также на радиатор крепится электрика вся, но мы сейчас временно здесь сделаем схему и попробуем включить зажигание на приборке и посмотреть, получится у нас вообще запустить электросистему или нет. Вот такая у нас задача. Зелка сейчас будем снимать уже с крана и пробовать оживлять электрику погрузчика. Так, одели клеммы. Ну-ка. А, он думает, смотри, опрашивает блок и потом чик. Вольтаж у нас 12,5. Тут ничего не показывается. Температуры нету. Да. Давление в максимале какое-то. Бак показывает, прикинь. Повороты включай давай. Сигнал. Что, повороты, походу, хотят работать. Вон светится индикатор. А, ну я не вижу. Нет, там. это G, генератор. Не, что? светится. Тихо, тихо. Дворник. Хрен. Омыватель. Хрен. Ну это фигня, нам диапазоны бы проверить наши эти. Не буду диапазон работать. Вон он G что-то моргает. Потому что у нас этот блок молчит. А вот здесь смотри, двойка, нейтралка, единичка будет. Ага, и тут вот тоже что-то должно быть. Так, двойка, нейтралка, единичка идет от того концевика, который у нас не подключен. Давай, сначала запусти, я стрелу чуть подниму. Так, запускаем. Давай. 24 плюс, где у нас вот это? Так, подними стрелу. Так, всем привет. Первое место. Давай пробуй, Леш, выровняй ровно руль. Леша, в стенку едет.
Друзья, мы перегнали наш погрузчик на яму. И сейчас занимаемся мелочевкой. Леша там варит сидуху. Вот это кожаное сиденье у нас будет стоять. А я же занимаюсь глушилкой. Видите, потому что едем, и каждый раз страшно, что может куда-то уехать не туда. Глушилка делается в первую очередь. Я сюда изготовил кронштейн, провел тросик. И вот у нас будет трос глушилки. Вот. И на этом же кронштейне приедет трос еще один. И поставим, газулька будет тоже. Так что вот такие дела. Я его сварил, покрасил и сейчас буду устанавливать. Решили взять маленькую паузу с Лешей и заодно проверить уведомления от Дрома. Функция подписка позволяет следить за появлением новых предложений на рынке по заданным вами параметрам. Я постоянно пользуюсь Дромом, ведь с ним предельно просто, а главное интересно. Да, вы не ослышались. Очень интересно полистать бесконечную ленту рекомендаций от Дрома, которая формируется на основе искусственного интеллекта. Также на Дроме максимально подробные отчеты об истории авто. Риск лохануться ниже. Там можно увидеть все косяки по истории машины, расхождений пробега, владельцы, регистрации, ограничения, запреты и так далее. Одним словом, делайте как я, качайте Дром по ссылке в закрепленном комментарии или QR-коду на экране. За авто идите на Дром. Параллельно с погрузчиком мы ремонтируем Магируса. Не то что ремонтируем, проводим здесь обслуживание. Я ему здесь сделал, уменьшил холостые обороты, но уже все собрал. Вот. И также ему делаем подъемный механизм. Наша лебедка не особо справлялась с усилием, поэтому нам пришлось сделать вот дополнительный блок. И теперь у нас через 2 блока лебедка будет поднимать всю нашу конструкцию с мотоциклом и с запасным колесом. Вот, так что не маленькие доработки, а все почему? Потому что уже послезавтра я его отгоняю человеку, Саше, который будет делать нам интерьер нашего автодома. Так что такие новости хорошие. Здесь у нас пульт, вот видите, подсоединен. Он будет всегда стационарно здесь лежать, в этом ящике. А также хочу в нем сделать выездной стол, чтобы можно было открыть, выдвинуть стол и на природе наслаждаться каким-то там, например, вкусным шашлычком. Вот такие дела. Ну и наш мотор необычный мотор. Все достаточно сложно в нем здесь. Столько всяких систем. Машина очень сложная. 76-го он года или 77-го, не помню. Вот, но машина очень сложная для этих годов. Посмотрите, сколько здесь всего. Сколько здесь шлангов. Это ужас просто. Вот, но тем не менее, вроде как это все работает. И пока это работает, будем надеяться, что будет работать. Третий день мы возимся с погрузчиком. Не можем разобраться мы с коробкой, с блоком управления. У нас не получается запустить. Что мы только не делали. Уже и электросхему использовали, и что только не пытались мы здесь. И датчики имитировали, и имитировали переключение коробки. Ничего не выходит. Пока что решили отвлечься и сделать второй цилиндр. Первый, как вы помните, мы уже восстановили. Сейчас вот второй делаем. Здесь тоже все печально. Видимо, когда его купили, этот погрузчик с Нави, никто никогда не мазал втулки. Потому что настолько все плотно сидит, что мы выбивали здесь и трубами, и грели. И что мы только не делали с этими пальцами. Ну, чуть не чуть выдрали его. Со второй же стороны выработка катастрофическая. Леша, он наваривает сейчас ее. Но она, чтобы вы понимали, вот такая. Вот, прям, ну, сантиметр.
Вот, но это хорошо, что оно выгрызло пальцы, а не выгрызло цилиндр. Цилиндр не сильно здесь пострадал. Немножко расплескало, но это мелочи. Сейчас я его возьму здесь тоже наварю, подвосстановлю. И вся эта конструкция у нас будет работать заново как новая. Вот, так что хорошие новости. В плане стрелы потихоньку наведем порядок. А вот с коробкой пока что делать не знаю. Не работает у нас также система слива. То есть, когда ты нажимаешь на педаль, якобы сцепление, вот она здесь находится чуть-чуть, то погрузчик должен приостанавливаться, сбрасывать давление с насоса. Почему-то она тоже у нас не работает. Сейчас будем разбираться почему. Давление померили 8 атмосфер. Маловато. Огромное спасибо Александру, который нам помогает дистанционно. Он сам находится в Германии, но нам помогает дистанционно. Вот, что-то каким-то хотя бы минимальным советом, потому что я в этой теме вообще не понимаю, как это что работает, но пытаемся потихоньку разбираться. Вот, так что продолжаем работы и надеемся на самые лучшие результаты. Но пока что настроение не очень. Удалось, друзья, восстановить. Даже получилось восстановить внутреннюю кромку. Все хорошо. Подшипничек заходит плотно. Еще нужно тот заработать. Алеша там занимается пальцем. Тоже много моментов. Потому что палец немножко выгнут на станке. Его тяжело очень восстановить поверхность. Немножко есть прогиб. Но мы сделаем. Это для нас не проблема. Ну, друзья, вчера мы все-таки уехали домой с хорошим настроением. Мы установили цилиндр, стрела у нас собрана, мы также нашли очень важный момент, это педаль слива. Мы сделали слив, причина была в том, что у нас неправильно запитаны шланги на тормоз и на слив. Пока что это временная схема, почему? Потому что не совсем понятно, то ли перепутаны на нашей гидросфере шланги, то ли перепутаны на самих педалях, будем еще с этим разбираться. Но самое главное, что в насосе система слива, то есть отключение насоса масляного во время того, как ты нажимаешь педаль, эта система рабочая. А еще мы нашли, как немножко обмануть наш мозг, и теперь погрузчик будет ехать от включения переключателя. Это тоже система достаточно сложная, потому что блок управления нашей коробкой, трансмиссией, если хотите, он предполагает то, чтобы у него были еще определенные защиты. Чтобы он видел датчик положения в раздатке, чтобы он видел, что двигатель запущен с клеммы D. Вот как раз этого выхода не было, и у нас не срабатывала коробка. А сейчас она срабатывает. Вот, единственное, мы пока что не можем включить второй диапазон, у нас не получается. Возможно, он должен видеть еще датчик скорости. Вот, которого тоже у нас нет, к сожалению. Но посмотрим. Одним словом, у нас есть очень серьезное продвижение. И я думаю, уже в ближайшее время мы сможем ездить и эксплуатировать нашего погрузчика. Но пока сейчас покажу вам дополнительные запчасти, которые приехали, которые были украдены, блин. Но они все-таки есть. Смотрите, во-первых, это релюшка, это бак омывателя, это комплект патрубков, датчик температуры, диффузор и радиатор. Еще нам нужен радиатор охлаждения масла. Его еще пока не могу найти, поищем, что-то придумаем, найдем чуть попозже. Вот, у нас система закольцована, она в принципе работает, и я не думаю, что от наших нагрузок здесь масло будет перегреваться. Но мы обязательно, естественно, его установим. Ну, а сегодняшняя наша задача пока что доустановить вот это все, что приехало, собрать, дособрать охлаждение наше, и тогда мы уже смелей сможем испытывать погрузчик. Мы примерили радиатор, все становится. Сейчас будем устанавливать на него диффузор, также закинем пропеллер сюда, вот на 6 болтов. И у нас будет уже картина более понятная, как здесь и что. Также нужно закинуть воздушный фильтр. Он тоже у нас есть новый, вот здесь он будет стоять. Ага, и вот сюда нужно закрутить болтик. Ну и погрузчик будет преобразовываться внешне, а завтра приедет Дима, и мы будем доделывать электрику на нем. Не на Диме, а на погрузчике.
тебе ставится? Давай. О. Финишная прямая установки радиатора. Новые патрубки силиконовые, чтобы красиво все было, да? Вот, радиатор закрепили снизу, закрутили 2 болта. И только патрубки осталось. Ну и сверху еще нужно сделать крепление. Вот с головки блока до самого радиатора нужно обязательно сделать планку, потому что он так неуверенно чуть-чуть держится. Еще важный момент. Теперь мы можем монтировать нашу электрику. Она с завода смонтирована вот здесь на радиаторе. Соответственно, и мы будем ее, естественно, монтировать тоже здесь. Вот. Завтра приедет Дима, и мы вместе все это сделаем вот сюда. И у нас будет аккуратно и красиво. Еще едет тросик газа, и еще нужен нам масляный радиатор. Вот так он будет здесь где-то. Я так понимаю, вот он был. Да, и у меня тут тоже был. Вот. Видишь, как он и был. Мы сейчас сюда шланг кусок вот так сделаем, давай, и все будет четко. Леша, правильно? Все. К нам присоединился Юра, варит там кронштейн запаски, оторвался у него немножко. Я же здесь изготавливаю панельку, которая будет использована для установки преобразователя 2412, предохранителей, релюшку на стартер. В общем, здесь у нас будет такой маленький электрощит. Он будет приварен к радиатору, и там будет все время жить. Так что работа кипит. Леша там подключает датчик параллельно на моторе, чтобы у нас показывало давление масла двигателя. О, все, сказочно. Так, и 2 релюшки еще здесь расположим. Я только что приварил нашу деталь. И сейчас будем уже примерять и устанавливать все наши необходимые электрические элементы. Вот такая красота. Здесь станет преобразователь, сюда предохранители и 2 релюхи. Должно все работать. Так. Ну прям прелесть. Д12А шепчет. Кур-кур-кур-кур-кур-кур-кур. Вольво с контейнером такая огромная, просто ужас. Страшно смотреть на нее. Так, в общем, потихоньку продолжаем сборку. Доустановили там пару выключателей. Также мы вот здесь кнопку сделал Леша. Не было гаечки. Нашли, прикрутили. Вот. И еще надо, Леш, нам в крышу релюхи вставить. Возможно, заработает печка и т.д. и т.п. Так что потихоньку наш погрузчик оживает. Очень медленно, но оживает. Друзья, наконец-то у нас первый выезд. Это очень знаменательное событие. Первый настоящий выезд на рычагах, можно так сказать. Сейчас попробуем.
Одна из первых систем, которую мы восстановили с Димой, это запуск, потому что здесь необычный запуск. Стартер у нас 24 вольта, и на стартер на ВК должно подаваться тоже 24 вольта. Но система-то у нас 12, поэтому сделано так, что релюха запитывается 12 вольтами, а соединяет она два провода 24 вольтовых. И таким образом на стартер идет 24 вольта. Это мы так увидели по схеме. Схему используем вот эту. Огромное спасибо Диме Электрику нашему, который распечатал ее для нас. И мы ее уже здесь истерли в труху. Вот, ну сейчас надо проверить. Дим, делай ставки. Это работает конструкция? Конечно, работает. Ну давай попробуем. Включаем массу. Зажигай. Ну, запускаю. Дима, нам сейчас нужно сделать важное задание. Это сделать зарядку 24 вольта. Потому что у нас-то 12-вольтовый генератор. Для этого вот это предназначено преобразователь этот. У него вход 12 вольт, ну 14 вольт, так. А он преобразует 28 и заряжает второй аккумулятор. Верно? Все верно. Нам нужно сюда подать 12 вольт, запитать с предохранителя. Предохранитель 12 правильно? вольт, Да. а 28 отправляем на плюс второго аккумулятора. Ага. Ну и все. А здесь мощные токи или не особо? 20 ампер. 20 ампер. Ну и все. Это через предохранитель оно заряжает, Через да? предохранитель. А эти вот, это управляющие зарядки, да? Для чего Один там из них внизу? управляющий, а второй Контролирующий. на лампу, на панели А-а-а. недозаряд второго аккумулятора. Угу. Ну все, в принципе. По схеме все это просматривается, и никакой проблемы, я думаю, не возникнет. Пробуем? Ну что, друзья, у нас есть серьезные успехи. Зарядка у нас работает. Леша уже устанавливает кардан. У нас, правда, нету еще троса газа, но, тем не менее, мы нашли повороты, мы нашли печку вверху. И сейчас проверяем работоспособность поворотов, потому что без фонарей, к сожалению, они не работают. Ну вот сейчас уже соединили и будем... Все по схеме совпадает. Электрика не раздербанена. И я говорю, это какой-то рай, когда есть схема электропроводки, которая, ну, полностью совпадает. Обычно эти схемы все, они просто от одной машины, от другой. А здесь вот в этом плане... Иди включи, Дима, аварийку на панели. Там масса включена, или Леша вырубил ее, наверное, да? О, работает! Ну вот, уже, Дим, видишь? Ракета. Класс. Все, все супер, все пока что получается. Леш, у тебя получается там кардан сделать? Или не очень? Куда-то он убежал. Ну, надеюсь, получится. Вот, кардан мы укоротили на 6 сантиметров под автоматическую коробку. На 6 сантиметров кардан короче. Вот, выдонкратились этой, подложили колодочку для безопасности, и все работает. Там кардан вращается. Вот этих поворотников у нас нету. Надо будет докупить фары. Все есть. Огромное спасибо Николаю, который нам с этим делом помог. Вот. Ну и погрузчик продвинулись мы. Я немного переживал, что здесь ничего не работает. Но нашли свет. Вот здесь фишка. Там отгнил провод и... Не было запитки на свет, на электрику, на крышу. В общем, ну, много-много мелочевок. Вот. Из основных работ, которые достаточно страшные еще у нас остались, нам нужно сделать рычаг переключения диапазонов, потому что у нас нету привода гидравлического переключения диапазонов первого-второго. Сделаем механически. Ну и все будет работать. Так что, хорошая новость. Вы в комментариях написали, наверное, раз 100 о том, что нам на кардан нужен подвесной, что как только мы повернем раму, так это не будет работать. Но на самом деле здесь с завода сделано так, что идет один кардан сразу от раздатки, которую крутит Леша, и до переднего моста. И ни за что он не цепляется, то есть он просто имеет постоянную плоскость прямую. Его длина 1,5 метра, 152 сантиметра. То есть
Ну, вот как у нас здесь вышло. Поэтому чуть длинновато, но зато никаких действительно подвесных ничего нет. Вот так это выглядит здесь. Леш, шансы есть на успех? Да не плюс на 19. Надо ехать или нет? Так, да, давай, потихоньку. Друзья, надо чуть-чуть нам проехать вперед. Что-то он не едет, Леш. Просто перемычку. Какое преимущество? Вывалилось. Мы поставили кардан, и сейчас нам нужно чуть-чуть проехать зад-вперед, чтобы закрутить его нормально. То есть у нас сейчас уже будет почти полный привод. Вот, поэтому сейчас дернемся взад-вперед, и все будет четко. У нас, кстати, еще работает давление масла даже. Видите, показывает все здесь. И тахометр, и ну просто красота. И даже подсветка работает. Это все благодаря Диме. Друзья, все, мы продвинулись еще, блин. Газ работает, поставили воздушный фильтр. Два тросика подсоединены, фильтр поставили. Ну и все четко. Все четко, блин, нравится. Но чтобы поехать, нам достаточно... Дима, отойди. Нам достаточно нажать кнопку вперед или кнопку назад. Чего мы не едем? А что не едет? Что-то еще где-то не то. А что не едет, блин? Контакта, может, нету. Странно. Диапазон горит. Может, ручник на массу, Лёх? Нет. А ты что-то отключал электрику где-то или нет? Странно. Зови Лешу, что мы не едем, блин? Да что вот здесь? Вот тут что? Там Хомут? Хомутик, да. Возьми кусачки, надо отщелкнуть его. И давай надо сейчас колесо Юрий поставить. Так, друзья, мы нашли, почему не ехала эта колесница, блин. Мы все сделали, вроде все. И тросик газа уже подключили, блин. Погрузчик не едет. Что за хрень? В общем, когда мы подсоединяли педаль газа, то я отрезал жгут проводов. Ну, 2 только, правда, в жгуте. А вы массу выключили? Нет. Зачем, Дима? Мы уже всю здесь проводку настолько знаем, что нам вообще ничего не страшно. Вот уже 2-й месяц мы. Ну вот, короче, я жахнул здесь. Вот. 1, 2, 3, 4 провода. Сейчас Леша, чувствую, еще там добавит. Нет? Косяк устранен, и сейчас будет опять очередной тест-драйв, но уже с большим количеством систем активных, потому что когда мы искали эту как бы проблему, мы нашли еще одну проблему, которая у нас шла на индикацию диапазонов. Теперь все диапазоны, все работает, все показывает. Так что не делается, все делается к лучшему. Запускаем мотор, испытываем колесницу.
кнопками на панели попробуй. Нажми на тормоз! Тормоз!